Добрый день. Сегодня у нас застала нас непогода. Башкортостан, город Комментау. Сейчас будет здесь подъемчик, но он, я думаю, будет нормально. В том плане, что идет снег такими большими хлопьями. Нам нужно будет подняться на горку. Впереди идет какая-то фура. Нам надо его попробовать успеть обойти. Возможно, он груженный, ему легче идти в том плане, что у него сцепление почетче, чем у нас. Пытаемся набирать и набирать, так сказать, и обгонять. Успеваем до знака. Успеваем, встречка пошла. Здесь еще на спуск, как дорога идет. Опа, зашли за знак, успели, все нормально. На Оренбург снег сейчас закончится нормально там все. Спасибо, счастливо. Так, подъезжаем на погрузку. Машин у нас много, сказали. Сейчас проверим. Здесь слева сам завод «Газпром». Да, чтобы заехать, нужно через техосмотр. Техосмотр проходишь, потом заезжаешь. Машинёшек у нас целая куча. Стоит, сейчас будем искать место парковки. Еще одна наша машина стоит. DAF IT. IT DAF. 96-го года рождения. Куда-нибудь запаркуемся. Так, выехали с Салавата, что-то у нас стучит. Какой-то посторонний стук. Что за штука, непонятно. Но его отчетливо слышно. Будем проверять, что это за стук у нас. Что это может быть? Сейчас доедем до расширения и посмотрим. Самое интересное то, что он начинает пропадать при разгоне. Вот даже 40. Идем, ничего не стучит. Когда мы только начинаем сбавлять, либо же притормаживать, начинается стук. Стука нет. Можно проверить.
Что за ерунда такая происходит? Вот. То есть, то нет. Будто спередка. Машину заглянуть. Там что-то. Похоже на крестовину больше. С правой стороны. Оп. Вот тебе и пожалуйста. Вот оно. Вот оно. Колесо у нас, оказывается, раскрученное. Одна шпилька сломанная, но уже давно сломана. Колесо у нас сломало шпильки. Не сломало, а как-то раскрутилось. Для уверенности открутил одну гайку и проверил. Хорошо, что не сильно набило. Бывает, так набьет, что приходится выкидывать диск. А это как бы не очень большая проблема. Так, подтянул колесо. Сейчас протянем еще вперед, чтобы чуть-чуть оно съело, чтобы его не домкратить. И протянем еще. Уверенность можно добавить газу. Вот. Как-то так. Конечно, колпачки это хорошо, но они могут скрывать дефект. Допустим, здесь видно, что колесо начало прокручиваться. А если одеваем колпачок, уже, можно сказать, не видно. А здесь сразу видно. И нужно пройти по всей машине, проверить дефекты. Не видно. Потому что на прицепе это уже не услышим. Еще попробуем подтянуть это колесо. И это колесо тоже раскручено. Получается, тоже ослабло. Возможно, из-за того колеса, но вибрации не ощущалось.
Подтянем мы его. Вот, все и устранили. Двигаемся дальше. Пальцы немного вот ушиб, но это все мелочи жизни. Вот так вот бывает. Возможно, от сырости. Не знаю даже. Первый раз такой у меня за всю практику. У меня была мечта и было не до их ебаных игр. Я всего лишь хотел воплотить ее. Тихо, как падал снег, падал весь квартал. Держи, долг. Американский товарищ. Сейчас будем заливать жидкость. Омывайся. Че, дернул? А? Капот дернул? Отвертку выдернул? Кого? Отвертку. Какую? О, Нет, на резинке отвертку. ничего не делал. Выдерни ее. А где она? Блять, вон где этот капот пристегивается. Выдернул. Выдернул. Замок. Вот такой у нас замок на капоте. А здесь нет. Ова! Детройт. Детройт в канале. Сколько литров бачок? А хуй ее знает. Вот до хуя. У меня 10 лет. У меня литров 8, наверное. Даже у меня, наверное, не 10. Я заливаю 2 и еще можно наливать. Почти 20 это. Полная, полная. Не полный. До последней капли. А здесь что масло брызгает? Откуда? А? Откуда масло брызгает? Куда? Откуда? Вот. А хуй ее знает. Закрывай. И вставляем отверточку. Пошли тянуть. Хотя не надо. Они что, надо? Нет. А что, она вылезти должна? Так. О, А? very good. Не надо мне мусор. А, выдерни. Не надо выкидывать. В мусор. Что у тебя не горит? Я смотрю в темноту, я вижу огни. Это где-то в степи полыхает пожар. Подъезжаем на свою локацию, Краснопол. Сейчас будем здесь парковаться. Сегодня хватит. С правой стороны у нас полотно, кстати, можно оплатить. Там можно деньги закинуть на баланс.
пограничке. Остается у нас совсем чуть-чуть, 60 километров, но мы поедем с утра. Пораньше встанем. Как говоришь, день для езды, ночь для отдыха. Ну, у нас бывает все наоборот. В основном. Всем добра, не ломайтесь, едете аккуратно. Я вижу огни. Это значит, где-то здесь скрывается зверь.